Я уже не раз повторяюсь, может скажу. У нас называется вооруженные силы Украины. А я вышел с пропозиции, чтобы уже переименовали народную армию Украины. Потому что без помощи народу, без его поддержки нам было бы очень-очень тяжело. Поверьте мне, то, что для нас народ делает, особенно в эту в трудную минуту для армии, это очень большое поспорье. По материальному обеспечению бригада в основном базируется за счет э, местных жителей, в основном волонтеры, которые собирают деньги по помощи армии в больших городах. В Житомире создано три э, пункта сбора помощи для нашим военнослужащих, именно для 30-й бригады механизированной. Так, ну, ну и не только в Житомире. Я знаю и по Номарату Волынскому знаю, и Владимир Волынск нам помогает, очень хорошо приезжают к нам. Киев очень хорошо нам помогает то же самое. Я знаю про Юлю Толмачеву, яка возит да. в самых других. Расскажите нам про Юлечка, да, это наш ангел-хранитель. Вот она не раз была с нами на передовой, мы ее возили, она вывозила, привозила и продукты питания, и форму, и также же сам беспилотный, этот, не беспилотник, а э, приборы ночного видения. Вот. Каждый раз в 10 дней мы ее постоянно наблюдаем. Она рвется сама на передовую сама привозит посылки от родителей, чтобы довести до каждого военнослужащего. У меня просто нет слов. Это, это женщина с большой буквы. Борис Семенович Розенблат, вот, я знаю, очень сильно помогает нам и выделяет деньги на закупку тепловизоров, закупку приборов ночного видения, формы. Вот недавно подвезли нам очень большое количество продуктов питания. Есть большая необходимость, есть сейчас... В зимних вещах, потому что скоро будет уже похолодание, уже мы это ощущали непосредственно в себе. И, конечно, я хотел бы, просил бы, чтобы нам очень хватает это средств, связи, средств связи, и, конечно, хотелось бы иметь свои беспилотники, беспилотные летательные аппараты, которые могли бы нам очень серьезно помочь. Мы обращались, и есть очень много людей, которые готовы нам помочь, но, к сожалению, пока есть, готовы выделить определенное количество денег, но пока на Украине никто такой достойный аппарат этого не собрал, чтобы его можно было закупить.